Идем, мама, опоздаем. Хорошо, хорошо. Идем. Какое же наше место? Так. Нет. А, вот это наше место. Давай. Чё я у окна? Ну ладно, садись. Окошко. О, окошечко. Кто какое? Ауч. Эй, вы не могли бы потише? Вообще такое кто-то тут музыку слушает. Извините, мэм. Если еще раз это повторится, я не вытерплю и уйду от этого самолета. Вау, мам, смотри, какое солнце. Что там у тебя опять, деточка? Солнце, вау. Вау. Мы уже взлетели, кажется. Тун-турун, турурурун. Ой, извини. Тун-турун, Чур, я у окна. турурурун. Ну и как всегда. Вау, смотри, какое солнце. Вау. Мы, кажется, взлетели. Очевидно, ты меня опять обманываешь. Да нет, посмотри, мы уже взлетели как будто бы. Сейчас нам будет жарко, мы все растаем. Да не растаем мы. Успокойся. Ладно. Мы взлетаем. Все пристегивайтесь. Сейчас будет проверка. Краткое видео о том, как они пристегиваются. Деточка, нам надо пристегнуться. Пристегивайся. Сказали же пристегнуться. Проверка сейчас будет. Нет, я не хочу проверку. Да сейчас пристегиваю. Сейчас будет проверка. Давай быстро пристегивайся. А ты за это дашь купишь куколку? Хорошо. Давай пристегивайся. Чик. И я. Краткое видео о том, как все пристегнули свои ремни, закончилось. Надеюсь, вам понравилось. Итак, проверка. Посмотрим, что тут у нас. Король, королева и принцесса. Здравствуйте. Надеюсь, вам все понравилось, все удобно. Ну, конечно. Вау, мне понравилось окно. Здравствуйте. Вы пристегнули ремни? Ну, конечно. Так. Очевидно же, да. Так, что-то здесь не то. Я. Здрасте. Здравствуйте. Чего? И зачем вы пришли? Чтобы посмотреть, вы пристегнули ремни или нет? Да кому нужно это пристегивание? Вот мне вот нужно. Я один раз не пристегнулся и упал с целого самолета. Я больше такого не сделаю. Никогдашеньки. Давай поменяемся местами. Хорошо. Ой. Так-то получше. Да что ж такое, мы падаем. Ну все, пристегнулся, чик. Так-то получше.
Мэм, вы пристегнули ремни? Ну, конечно. Что за глупый вопрос? Я просто с вас спрашиваю, ведь если вы не пристегнете ремни, то упадете с самолета, как вот этот вот парень. Я один раз такого сделал, но как-то выжил. Ой, ну хорошо. Если вы меня пытаетесь разыграть, то я не знаю, что вам сделаю. Вы пристегнули ремни? Что за глупый вопрос, да? Ага, мы пристегнули ремни. Пожалуйста, пристегните ремни, не то она от вас не отстанет никогда. Это правда. Да. Это правда. Ладно. Чик. Мама, смотри, кто это такая? Это девочка, которая проверяет, пристегнули ли мы ремни или нет. Ух ты! Никогда такого не видела. Ой, да ты что, хватит. Итак, вы пристегнули ремни? Пристегивай давай ремень быстрей. Хорошо, чик. Так-то получше. Здравствуйте. Вы пристегнули ремни? Конечно, что за глупый вопрос? Эй, чел, пожалуйста, прислушайся этой проверщите. Не то она от вас не отстанет. Это правда? Ну, конечно. Хорошо. Чик. Вы услышали, Чик? Ну, конечно, у меня большие уши. Эй, вы что, насмотрелись окна и не услышали то, что пилот сказал? Какой пилот? Что такое пилот? Пилот — это тот, который управляет самолетом. Кстати, а где у вас тут уборная? Уборная. Вам надо было свои дела сделать после того. Ну хорошо. Вот, уборная, сверните слева, потом направо, потом направо, потом направо, и все, и окажетесь рядом с туалетом. Проверьте меня после моих дел. Хорошо. Ой, опять это. Ненавижу так делать. Думаю, что она не откажется, если я сяду на ее месте. Ла-да-да. Ой, здесь и вправду крутой вид. Вау! Какой классный! Ой, чик. Да, я пристегнула ремни, а теперь идите к следующим. Лучше пристегните ремни сейчас, не то я от вас не отстану. Ага, пожалуйста, прислушайся ее, она никогда от тебя не отстанет тогда. Да-да, прислушайся. Ой, ну хорошо. Нет, не слушайся, она просто шутит. Мы еще не взлетели. Мы вообще-то взлетели. И вдруг приходит неожиданная рука. Нравятся наши видео? Тогда подставь лайк, нажми на колокольчик и самое главное, подпишись. И все это за 5 секунд. 5, 4,
3, 2, 1. Успел все это сделать? Тогда ты умничка! И поставим здесь кое-что там. Восклицательный знак. Итак, мы продолжаем. Прошел час. Внимание, внимание. Пора кушать. Сейчас придет еда. Она час болталась в туалете. И как раз эта девчонка болталась в туалете целый час. Ой, наконец-то еду подадут. Не то я очень-очень голодна. Что думают об этом другие? Мама, я очень сильно хочу кушать. Когда будет это? Когда нам принесут кушать? Не волнуйся, сейчас принесут нам покушать. Мы уже час здесь болтаемся. Да ничего. Когда уже еду подадут? Ты что, не слышал, что еду подадут прямо сейчас? Это образное выражение. А я-то не знал. Ой, наконец-то! Не то я жутко голодна. Ням-ням-ням, мне не помешает покушать. Не то я такой худенький. Нет, ты толстый. Нет, я худенький. Нет, толстый. Посмотри на свой живот. Ну хорошо, не буду много есть. Эй, просыпайся. Скоро обед подадут. Ну хорошо. Бип-бап-пуп, когда уже обед подадут. Ой, точно, прямо сейчас сказали же ведь. А я-то глухой. То есть, да-да, я глухой. Да-да, точно, да-да, я глухой. А я не могу оторваться от этого крутого окошка. О, вау. Ой, скорее бы еду принесли. Не то я так голодна. Ты вообще слышала? Сейчас еду подадут. А? Нет. Я так рада, что еду подадут. Не то я жутко голодна. Ну ладно, посмотрим, о чем думают другие о еде. Хочу есть. Хватит. Да, хорошо, малышка. Потерпи еще 5 минуточек и все. Я сейчас буду вместо еды нормальной есть весь пилотас. Ой, да не говори так. Сейчас через 1 минутку принесут еду. Сказали же по автоответчику. Настал час обеда. На-на-на-на-на. Внимание! Еда, закуски, налетайте. Скажи закуску. Закуски. О, ням-ням. О, мне, Я пожалуйста, тоже хочу, я тоже. Мне, Ой, пожалуйста, макароны, подайте мне ложку. Хорошо. Макароны. А есть готов. Извините, но не знаю, чего-то там нету. Так, я возьму салатик. А что это под ним? Блинчики, обожаю блинчики.
Ну хорошо. Отлично, берем. А это целый такой вкусный. А я буду плавать в блинчиках. Ням-ням. Так. Мама, сейчас пропустят нас. Ой, а я-то уснула. Я хочу булочек. Ням-нямуски. Булочки. Вот целые булочки возьму. А я бы не отказалась от вермишели. Обожаю вермишель. А хотя нет, буду булочки вместе с дочкой есть. Эй, сейчас еда будет. Что? Знаменитые наггетсы. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Эй, ты не спросил, чьи это наггетсы? А чьи это наггетсы? Это знаменитые наггетсы. Пожалуй, я их возьму. Ой. А я возьму части курицы. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Курица. Отлично, наконец-то. Ням-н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 ям. Ой-ой-ой. Возьму оставшуюся вермишель. Я обожаю ее. Ням-ням-ням-ням. Сейчас будет еще еда. Обратно. Как же все любят мою еду. Всем досталась еда, кроме Искорки кроме семьи Искорки. Отлично, всем все хватило. Пойду. А где еда? Еда же к нам должна была прийти. Вы пропустили вашу очередь. Эй, стюардесса, можете нам подать еду? Я не знала, что они такие умные. Я думала, что они такие глупые. Ты в порядке? Ага. Хотя нет. Ой, да. Вы разве не получили свою еду? Нет, не получили. У нас здесь пусто. Пожалуйста, принесите нам свою еду. Хорошо, извините. Вот. Сколько всего вкусностей. Тебе что дать? Мне все. Возьму я булочки. Тогда я их поем. Подожди, давай-ка посыпем наггетсами. О, да. Ты же любишь булочки с наггетсами знаменитыми? Интересно, кто ест булочки с наггетсами? Так, давай еще добавим, или такого тебе хватает? Хватает. Нет, давай на вторую булочку тоже. Вот так. Прошло 25 минут. Вы наелись? Да. Да. Ням-ням-ням. Спасибо. Не за что. И все. На сегодня хватит. Все поньки получили свой обед. Все добрались до нужного города. И осталось только подписаться, лайкнуть это видео и обязательно нажать на колокольчик, чтобы не пропускать следующие новые видео. И чтобы ты посмотрел первым. Всем до встречи. Всем
Всем пока-пока! Вы были на канале Айлиша и Нураша. С вами была Айлишка и Нурашка.